Сегодня мы передаем звермане на голову Верховной Рады Украины от меня как от народного депутата и от 20 с лишним тысяч кременчужан по поводу э, проведения парламентских слушаний по Билановскому году. Я хочу поблагодарить всех кременчужан, кто принял э, активное участие в сборе подписей. Мне действительно важно, что кременчужане не равнодушны к этой проблеме, которая сегодня есть. Мы хотим объективно на самом деле разобраться, представляет ли экологическую катастрофу угрозу кременчугу и ближайшим районам строительства Белановского гока. Мы находимся в комитете по вопросам экологической политики. Пришли для того, чтобы сдать сегодня э, обращение с э, подписями Кременчужан, как я уже говорил, больше 20 тысяч этих подписей. Обращение к главе комитета Таменко о проведении парламентских слушаний. Алло. Мы сдали все обращения и главе Верховной Рады. Ройсману, обращение главе экологического комитета Таменко. Вместе с подписями больше 20 тысяч криминчужан поддержали это обращение по проведению парламентских слушаний по Белановскому ГОКу. Кроме этого, я хотел бы обратиться к городским депутатам. На этой сессии будет вынесено также обращение от депутатов Кременчудского городского совета по поводу... Проведение слушаний по Билановскому гоку, это обращение и к президенту Украины, и к главе Верховной Рады. Я хотел бы попросить поддержать Кременчутских депутатов это обращение. Я думаю, это всем нам нужно разобраться, объективно разобраться в ситуации, которая возникла в Кременчуге с Билановским гоком.